забытая, заброшена была. Но в сердце у народа ты тихонечко жила. Играй гармонию уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. Играй гармонию уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. На вид ты стала старенькой, но голос твой силен. За песни сердцу близкие навек тебя влюблен. Играй гармонию уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. Играй гармонию уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. Идем дорогой трудною сквозь ветры и огонь. С тобой, моя подруженька, уральская гармонь. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею свети. Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Сейчас я вам расскажу, что тут у нас произошло. Ну, все, кто ходит к нам на концерты, все прекрасно знают, что у нас можно и петь, и танцевать, и веселиться. Для этого мы эти концерты и организовываем. И вот, ну, я все-таки музыкант по образованию, и я все время ходила и смотрела на наших зрителей и думала, все поют, все танцуют, любят русскую музыку и знают русские песни. И как-то так само получилось, что когда у нас был концерт и выступал ансамбль у околицы, мы устроили такое соревнование между зрителями и участниками концерта. И вот думала я, кто же кого перепоет. Смотрим, кто же победил. Сидит теща на березе, а береза гнется. Подожду, снимать не буду, может, навернется. У меня миллионок есть, зовут его Юрка. Ни в одной деревне нет такого полудурка. Не судите вы меня, я ведь не осуждена. Как гармошечку заслышу, остаюсь без ужина. Ой, ты, милая моя, какая интересная. Ночевать ко мне ходила, замуж вышла честная. Пошла плясать бабка Лукерья, нет волос на голове, нацепила перья. Ух ты какая! Забавная бабка. У меня миллионка три, три полагается. Один бьет, второй ругает, третий заступается. Шел поп через мост, потерял десятчик. Шарил, шарил, не нашел. Его в армию забрали. Мой миллион старых рыж приобрел себе москвич. Налетел на тягача, ни хрыча, ни москвича. Полюбила лейтенанта, давно встретился майор. Пока глядела на майора, лейтенанта кто-то спер. У нас так.
серьги. Это милый мне купил, да за мои же деньги. Меня милый не целует, говорит, потом, прохожу, а он на печке тренируется с котом. Сидит муха на арбузе муха. Муха залится на арбуз, что не лезет брюха. Сыграй, голубеночек. Тебя бросила мотаня, а меня миллионочек. Мама, чай из большого чайника. Я любила гармониста, а теперь начальника. Вот какая неверная оказалась. Я зато его люблю, один сынок у матери. Мой миллионок горяча притупил мне москвича. Да все бесполезно, я в него не влезла. Надо на диету уже, пора. Меня мило провожал до самой до калиточки, нежно в губы целовал и потрогал тетечки. Пойду плясать, натяну баретки, буду ноги поднимать выше табуретки. Под ногтями чернозем, а кто это? Сразу видно агроном Василий Иванович. Мужиков надо любить, мужиков надо ценить. Вот он милый хоть куда, а ты смотришь не туда. Правильно, Татьяна Петровна. Я любила его, гада неумытого, надоело покупать мыло духовитого. И я страдала годов до 100 мил, попался малорослый, проводил на сеновал, и я чихнула, он упал. А дед бабку завернул в тряпку, поливал ее водой, чтобы стала молодой. А теперь мы вас попросим, чтобы вы похлопали. Я помпела и плясала, да уж больно я устала. Уморилась я. Большое вам спасибо, что вы нам много пишете. Это всегда приятно получать письма. И вообще я хотела бы большое спасибо передать нашему почтальону Вере, потому что вот с этим всем потоком писем она справляется, и все девочки с нашего 90-го отделения почтового города Челябинска, они с такой теплотой, с таким пониманием собирают каждое ваше письмо. Вот сейчас все ругают Почту России, все ругают. По любой телеканал включим, никто доброго слова не скажет. И вот, знаете, наверное, вот в этом во всем потоке такого негатива мне бы хотелось все-таки поблагодарить, потому что письма к нам приходят, и девочки их хранят, все собирают. Большое вам спасибо. И Вера, и вам лично, и всем сотрудникам 90-го почтового отделения за то, что вы все наши письма храните, что они все доходят до адресата. И вот одно из которых я хочу прочитать. Здравствуйте, любимая передача «Искры камина». Полина и Маргарита. Мы хотели бы поздравить нашу маму, Попович Веру Денисовну. Ей 24 марта исполняется 80 лет. Мы любим мамину улыбку, ее золотые руки. Она у нас очень добрая.
В деревне, где она проживает, ее уважают и любят. Она воспитала 4 сыновей, она всегда умеет поддержать в трудную минуту, согреть своей теплотой и лаской, отдает всю свою материнскую любовь. Мы просим вас, чтобы в вашей передаче прозвучала песня про маму. Всю трудовую деятельность она проработала в детском садике прачкой в такое тяжелое время. Она у нас ветеран труда и труженица тыла. У нас есть одна замечательная песня про маму, которую исполняет Светлана Синченко. И Светлане Синченко недавно, я не буду говорить сколько лет, но в общем 4 апреля у Светланы день рождения. И вот мы получили письмо. Здравствуйте, Полина и Маргарита. Пишет вам семья Саук из Челябинска. Нам очень нравится ваша передача «Искры камина». Смотрим ее с удовольствием. Ваша передача наполнена душевной теплотой, которой сейчас очень не хватает. Недавно было выступление ансамбля «Уральский десерт». В этом ансамбле поет наша подруга Светлана Синченко, с которой мы дружим 34 года. Она очень добрая и отзывчивая. Ее задорное выступление поднимает настроение. И 4 апреля у нашей Светланы день рождения. И я вот думаю, что мы и для Светланы, и для Веры Денисовны Попович из Казахстана поставим песню в исполнении Светланы Синченко «Мама». Я не забыла, нет, особый день я в сердце берегу. Жаль, в день рождения твой, а дома далеко, тебя поцеловать я не могу. Передо мной портрет
вот еще одно письмо, которое я получила. И знаете, когда я его читала, я просто плакала. Здравствуйте, дорогие прекрасные девчата Полина и Маргарита. Пишу вам из далекого Забайкальского края. Село наше Ишага находится на границе с Китаем. Разделяет две страны река Аргунь. Природа у нас красивая, кругом лес. Все бы ничего. Да нет у нас до сих пор сотовой связи. Позвонить неоткуда, поэтому решила написать письмо. Очень люблю вашу передачу, смотрю ее почти с самого начала создания Виталием Абрамовичем. Жду с нетерпением каждую неделю, даже повторы смотрю. Эти песни, музыка вдохновляют, придают силы, здоровье, поднимают настроение. Я все время задаю себе один и тот же вопрос. Почему Бог не дал здоровья и долголетия такому замечательному человеку, вашему папе? Ведь он нес только добро и радость людям. Этот добрейший, общительный, прекрасный человек сделал столько полезного, столько талантов открыв. Без его программы мы не знали бы ни одного народного певца, не услышали бы столько русских народных песен. Баян и гармонь – это самые лучшие музыкальные инструменты на свете. И я никогда не забуду этот день, когда он ушел от нас. 8 апреля – день моего рождения. Я отмечала юбилей 65-летия. Приезжали родственники, было радостно, весело. И вот включаю я телевизор, Челябинский канал, и вижу такую надпись. Памяти Виталия Вольфовича. Теперь 8 апреля – это не только день моего рождения, но и день памяти замечательного человека, Виталия Абрамовича, которого я всем сердцем уважаю, как родного. Светлая ему память. Представлю тебя на минутку, станут мысли светлые и легкие. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Здравствуйте, дорогая редакция! Мы с удовольствием смотрим вашу передачу «Искры камина». 18 марта у нашей мамы и бабушки Карачаровой Эрны Эдуардовны, которая живет в городе Миасе, день рождения. Желаем ей здоровья, счастья, радости на долгие годы. Ей будет приятно услышать красивую мелодичную песню в исполнении Владимира Боба. Заранее благодарны Людмила, Владимир и Виктор. Вот замечательное письмо пришло с просьбой поставить песню детства Владимира Боба. Вот я очень рада, что мы нашли такого талантливого исполнителя, как Владимир Боб. Он совсем недавно приехал к нам в Россию, он жил много лет в Германии, и он сразу полюбился нашим зрителям. Вот
сразу полюбился. И я хочу сейчас не просто поставить песню детства в его исполнении, но я хочу вас всех пригласить на его концерт, который пройдет у нас 6 мая совместно с Михаилом Кузьминым, которого вы тоже все очень любите. Вот. Прийти к нам на концерт и увидеть его воочию, потанцевать, потому что Михаил Кузьмин и Владимир Боб – это, конечно, просто дискотека. Также я вам хочу сказать, что у нас вышел диск Владимира Боба, который вы всегда можете и заказать, и купить прямо на концерте. Всегда, когда плохое настроение, включили Боба и вперед танцевать. Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по бару. Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашний забияк. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по бару. Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается с грустью вспоминать. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по бару. Здравствуй, милая деревня, дорогое селышко. Здравствуй, поле золотое, и над полем солнышко. Говорят, что в селах скучно, веселей, мол, в городах. Если честно вам признаться, это просто ерунда. Надо в селах современных строить, радоваться, жить и обычаев старинных кое-что бы возродить. По-старинному жениться, никогда не разводиться, тятьку с мамкой почитать, петь частушки и плясать, усилители гитары не раздать, раздать всем даром, чтоб скучали мы немножко, балалайка и гармошка. Чтоб работалась и пелась, на душе всегда тепло. И да здравствует деревня, и да здравствует село, и да здравствует деревня, и да здравствует село.